привет, ребята, я Фишман. Сегодня я хочу сыграть с другом, с андроидом в метель. Сейчас мы начнем это прохождение. Погнали. Погнали, let's go, let's do this. Метель мы будем проходить в обычном. Да, потому что не все из нас готовы. Начинаем. Фух. Надеюсь, что все пройдет гладко. Погнали. Так, сейчас кое-что сделаю быстро. Все, звук есть. Ты на камерах? Да, я камера. Тогда мы идем сейчас с дровами положил. Телек слушаем. Я ищу тебе тогда Агушу. Да, Агушу. Она нам дает мега скорость. Не, она нам дает дополнительную энергию. Дополнительная энергия. Ой, я нашел. Скорость. Себе тоже найди Агушу. Если на и получится. Блин, я не могу себе найти Агушу. Что это такое? Агуши нету. Короче, надеемся, что пройдем за минут 10, либо 9. За спидранем. Да не, мы быстро, я думаю, пройдем. Мы же с тобой умеем играть. Мы же не нубики. Вот именно, за спидранем игру. За дровами. Ой, я тоже нашел себе Агушу. За дровами гоу. Let's do this. Агушу юзаем туда, когда будет прям жесткое месиво, и будем ее юзать. Угу. Так, все, есть дрова. Погнали. Сейчас я только в себе должен, получается, в инвентарь положить дерево одно. Кладем. А, нет, тебе тоже надо будет положить. Ну да, на всякий пожарный, потому что вдруг Монстров. что-то произойдет. Вот именно, либо появится этот монстр в самый ненужный момент. И тебя скушает. Нет, ты же на камерах будешь. Ну я постараюсь. Монстр на обычном он не сможете пройти через дверь, поэтому когда я буду идти за дровами, ты будешь чекать только именно камеры. Ну, типа на улице. Потому что где он пройти не сможет. Начинаем. Все, начинаем прохождение. Хорошо, что тут еще хотя бы на обычном, хотя бы что-то видно. Вот так, именно. дверь закрывай. Ну, вот именно. Фух, начинаем. Начинаем. Как обычно, мониторим камеры. Так, сейчас Сюся тоже чекаю. Чекаем эти. Не, Если у меня нету. фонарик, он тут медленно разряжается, поэтому еще можно простительно. Началось. Угу, придет скоро. Наверное, через час. Что у меня происходит? У меня вылетело. А, во, все, зашел. Все, давай, значит. Не могу, блин. Скретч. Дай к тебе зайти. У меня баг. Какой? Не могу, блин. Вот. Все, починил. Давай. Удачи. Чё там по дровам? По дровам? Сейчас чекну камин. Мало, вроде бы мало. Да, мало. Тогда положим. Возьмем. Все, сейчас должен монстр выходить. Так, за скретчем посмотрим. Да, иди ко мне, сейчас придет. Ждем уведомления, и ты идешь ко мне. О, нашел этого скретча. Хороший. Скретча нашел. Прячусь. Погоди, уведомления нету пока что. Уведомления нету. Значит, его пока нет. О, может еще без уведомлений проходить? Мы же дверь закрыли? Да, вроде бы. Закрыли. Я закрывал, да, я вспомнил, закрывал. Пока скретч нет. Начал. Иди, все, возвращайся, быстрее. Чекай. Готовлюсь. Я прямо его буду искать. Ой, я хочу показать его на камеру. Попробуй. Вот он. Все, хорош. Вот я его показал. Он красненький такой. Красивенький. Ух, ладно. Чё, опять? Так, камин мало. Мало в камине. Положил. Скоро за дровами. Угу. Не, у меня дрова есть. Я знаю. Ну, это скоро, я говорю. Да.
Ай, да как? Я же успел. Я... Бежит. Где? С улицы, кажется. С улицы? Да, он опять так же. Опа, я опять его нашел. Свой шкафчик тоже чекай постепенно. Ну, наверное, он у тебя редко там будет. Не, у меня нет. Так, камин. Ну, нормально еще. По камину нормально. Да, когда мало, я тебе звякну. Мне здесь все окна сломал. По камину, погоди, я не уверен, но вроде по камину... Да, по камину мало. Нашел скретча, Я вот он. возвращаюсь, был звук. Мне показался, что был звук. Да, я тоже. То же самое. О, он идет. Найс, хорош. Камин, мало, камин. Я иду. Дрова есть? Да. Последняя дровишка осталась. Хорошо. Так, у меня, я сейчас чекаю. Он что, опять идет? Я красные глаза заметил. Как будто. Нет, звука не было. Идет. О, опять? Давай. А с кухни. С кухни, давай я его... Оп, давай, хорош. А что если ты сдох? О, я опять нашел скретча. Так, по камину вроде бы средний еще. Я чекну. Да, средненько. А вот сейчас, скажись, мало. Что уже? Ой, Черт. он идет отсюда, кажется. Кухню чекай. Кухня. Я его успел зафлешить. Все, дров Так, нет, на улицу? дров нету, Я дров сейчас буду нету. чекать улицу. Так, Так, на улице никого. Подожди. На улице никого. Скретча чекаю. Сначала скретч, потом за дровами. А то У бывает... меня нету. Скретч довольно проворная штука. Он идет через дверь. Возвращайся. Через дверь. А, нет, скорей! Хорош. Беги. Я сейчас накину, я побегу докидывать. Беги докидывать. Так и знал. Давай. Ты за камерами успеешь? Да, успею. Беги за камерами. Беги, он сейчас придет. Беги. Боже, у меня УХП. Не может быть, нет, не может. Он идет. Ты в дом зашел? Да. Ищу его. Он без тайминга. Я его не услышал. Он идет. Потому же. Все. Молодец. Я успел докинуть свое. Я свое где докинул. Я свое докинул, нормально. Кто свет включил? Я не включал. Что у меня лагает? Монстр уже будет знать, ты включил. Он идет. свет. Он идет. Уверен? У меня? Я знал. У тебя спрячусь. Да, чего он без звука идет? Ну потому что все, ну типа окна сломанные же. Боже, хилься По быстрее. камину мало. Я знаю. Я положил. Возвращайся. Ну, беги, у меня КД. Мы выжили. Все, зафлешил. Мы выжили. Поденсим. Так, ладно. Фух. Сюда мы выжили этот день. Как-то наездки. За 9 минут такое прожить довольно нормально. Хапу. На скретч пофиг. Ну, по камину средний, но я думаю, что это значения не имеет уже. Надеюсь, мы сможем. Надеюсь, мы доживем. Время ты ж сработаешь? Мало. Что мало? В камине огня. Ничего, мы все равно не умрем. А монстр идет. Ну пофиг на монстра. У нас дверь же закрыта. Мы замерзать будем долго. Все. Мы выживем. Мы выживем. Это точно знаю. Все, мы выжили. Все, мы выжили, заспидранили эту игру. Ам. Покушали. Да, вот так вот у нас получилось. За 10 минут прошли метель. В первой главе. Получили 13 очков. Короче,
так у нас получилось. С Андрюшей прошли. Да. Вот так у нас получилось. Мгм. На этом все. Этот ролик прошел. Мы с Андреем прошли эту метель. Надеюсь, вам ролик зашел. Ставьте лайки и подписывайтесь. Мы очень старались с Андреем. Мы с ним очень старались. Поэтому всем пока. Илья.